Это девочка. What's her name again? Кирей Харизма. Ее подбросили вот здесь к дверям этой церкви, вот на этой скамейке. Неизвестно, кто ее оставил. И пастора вот подобрали ее и вот приняли как свою собственную дочку. Они ее растят. Ей уже 8 месяцев. Кирей Харизма. You good girl. Good girl. Thank you.
Как вы знаете, я русский. I live in America. Но я живу в Америке. I don't know who I am today. Я не уверен, кто я. I better call myself Indonesian. Лучше я буду себя называть индонезийцем. I love Indonesia. Я люблю Индонезию. It's the best country. Это самая лучшая страна. I enjoy come to Indonesia. Мне нравится приезжать в Индонезию. You have beautiful, beautiful country. У вас прекрасная страна. And beautiful, most beautiful people. И прекрасные люди. I used to grow up in Georgia. Я вырос в Грузии. Georgia, Russia is a south country. Грузия находится на юге России. It's the same beautiful country. Это такая же прекрасная страна. Same nature, same. Одинаковая природа. Palmas, ananasa, and all the stuff. Пальмы, ананасы и другое. But I moved to America. Но я переехал в Америку. That was the biggest mistake I made in my life. Самая большая ошибка, которую я сделал в моей жизни. That's why I like Indonesia when I come here. Вот почему мне нравится Индонезия, когда я приезжаю сюда. It's so good over here. Так хорошо здесь. Warm weather. Теплая погода. Good people. Хорошие люди. Best food. Лучшая еда. Oh, I love Indonesian food. Мне нравится индонезийская еда. Please take me to your house. Приглашайте меня к себе. Feed me with Indonesian food. Oh, I love it. I love it. Кормите меня индонезийской едой. Мне очень нравится. Okay, it's so good to be with you tonight. Хорошо быть с вами сегодня. God is a good God, isn't it? Бог прекрасный Бог. How many are happy people today? Сколько здесь счастливых людей? How many enjoy God? Кому нравится быть верующим? Let's give Jesus a glory. Воздайте славу Богу. Hallelujah. Hallelujah. It's really good to see so many young people. Хорошо видеть здесь много молодых людей. I'm very honest to you. Я говорю это искренне. As myself, I've started to serve Jesus when I was a young boy. Я стал служить Богу еще молодым. And I believe if young people they will serve Jesus. Если молодые люди будут служить Богу, they will serve Him very seriously. Они будут служить Богу серьезно. And young people they have energy. Молодые люди, они энергичные. But older people they have wisdom. У пожилых людей мудрость. If we will able mix together. Если мы могли бы смешать. If a young generation and older generation can go together. Если пожилое поколение и молодое поколение служили бы вместе. We will do a lot for Jesus. Мы могли бы много сделать для Иисуса. The wisdom from older generations. Мудрость пожилых людей. And energy from young generation. И энергия молодых людей. Oh, we will do able a lot. То мы могли бы сделать много. Do you believe in that? Вы верите в это? Do you believe in that? Вы верите в это? Let's give Jesus a glory. Воздайте славу Богу. Hallelujah. Hallelujah. By the God's divine, we have a promise from God. По Божьей воле мы имеем обетование. It's so good to know one good revelation. Как хорошо знать одно откровение. By God's divine. По Божьей воле. We have a great promises. У нас есть прекрасное обетование. I'm as a Christian today. Я как христианин. I really love God's promises. Я люблю Божьи обетования. You see, I was grown up in Soviet Union, Russia. Я вырос в Советском Союзе. In those days when I was a young boy. Когда я был маленьким. The communists was ruling over in Russia. Коммунисты управляли Россией. And they were hating Christians people. Они ненавидели христиан. They put them in prisons. Они сажали их в тюрьмы. Many Christians was shot. Многих убивали. And when I was grown up, когда я рос, it was not easy to be a Christian. Нелегко было быть христианином. When I was in Soviet army, когда я был в советской армии, I was supposed to die 5 times. Я должен был умереть несколько раз. But always I stay alive. Но я оставался живой. I never forget one case. Я никогда не забуду, как один раз
Я водил автомобили. Мой командир велел подогнать мне автомобиль. И неожиданно он поменял свое решение. Он сказал: «Василий, останься». Он позвал другого солдата. Good friend of mine, Alex. Моего друга Алексея. And he told him, hey, Alex, you go and bring that vehicle. Он сказал: Алексей, ты подгони мне этот автомобиль. But we did not know it was a very dangerous place to go bring the vehicle. Но мы не знали, что это было опасно. The garage where that car was parked in. В гараж, в котором стоял автомобиль, had like heavy concrete posts. And pillar on the top. Гараж был построен из балок и стоящих на колоннах. When builders they built that garage, когда строители строили этот гараж, they did not weld those pillars to the posts. Они не приварили балки к колоннам. And one friend of mine was ready to bring the car out of there. Когда мой друг пришел за автомобилем, it was a winter time, very cold. Было это зимой, было очень холодно. He could not start the battery. Он не мог завести автомобиль. Then he called my other friend. Позвал еще одного моего друга. Он сказал: «Помоги мне». Они протянули провод между машинами. И когда вдруг второй начал сдавать назад, на высокой машине, это была большая военная машина. Он задел один из столбов, it was about like 5 tons heavy, который весил 5 тонн. And it fell down to a friend of mine. Балка упала на моего друга. Oh, half of his head was cut off. И отрезала ему пол головы. When I heard that cry from friend of mine, another friend of mine, когда я услышал крики моего друга, I first came to that place. Я первым прибежал туда. Because I was nearby. Потому что он был рядом. And I lift up Alex from the floor. Я поднял Алексея. All his brain fell down the floor. Его мозг вывалился на пол. But suddenly I've thought myself. Suddenly I've thought myself. И меня осенило. I was supposed to be there. Я должен быть на его месте. But in the last moment, но в последний момент, God changed the mind of my chief. Бог поменял решение моего командира. I feel so sorry for a friend of mine. Мне очень было жаль моего друга. I truly loved him. Я очень любил его. But I found in my life God loves me very much. Но я понял, что Бог очень сильно меня любит. I can tell you hundreds of stories when God saved my life. Я могу вам рассказать сотни историй, как Бог сохранил меня.